Но не могут все удары судьбы принимать на себя лишь депутаты да мэры. В тяжелую годину должен сплотиться весь народ, и на канале Соловьев Лайв говорят, что девушкам надо терпеть побои от мужей СВОшников. Или вот свою жизнь вот поставить на стоп и ради него жить. Что за разговор вообще? Она сидит и говорит, я буду его бросать. Это как бросать? Как можно бросить человека, который свою жизнь отдавал за Сережа, если ты родину? там герой, я должна тебе что, ноги целовать, а ты будешь моего целовать ребенка ноги, и потому что меня мучить? я шел отдавать щас, свою я жизнь должна. за родину. Странно, что он ее не ухнул как-то, потому что это постоянный ведущий канала Сергей Карнаухов. И чтобы никто не подумал, что его просто занесло, он потом еще и пост написал отдельный и добавил, что иногда потерпеть даже полезно. Пропаганда говорит, что участникам войны надо целовать ноги. Сам Путин называет их героями и новой элитой.